такая грустная. Ну, грустная, да. И вот единственная песня не моего авторства сейчас прозвучит. Это песня моего мужа, который уже, к сожалению, не с нами. Написанная обо мне. Поэтому, кроме меня, испить ее некому. Песня называется «Имя», автор Виктор Цюра. Всего нет, вот так надо. Всего три звука в имени твоем. В дороге отозвавшееся эхо.